меньше лужи, да, стали? Да, фига подзатопило бы. Еще больше подзатопило. Здесь-то камни были, сейчас нету. Блин, говорил, снимай, нахуй иди, блин. Ты еще нет, что ли? А? Купи, блядь. Вот ты охуел, блядь. Опа. Опачки. Нету, блядь. Сука, блядь, это со струи заходит, блядь. Не... Ты это, блядь, ты не свети ко мне сюда, нахуй. Пиздуй в свою сторону, блядь. О, второй. Пиздуй туда, блядь. Второй, блядь. Хороший. Опа. Блин, за варежку зацепился. Опа. Сука, нахуй съебался с этой дудки, блядь. Точно они, сука, блядь, по струе, нахуй идут. Ты сейчас ебанешь, блядь. Хочешь, нахуй, налимом, Не блядь? хочу, нахуй. На, поцелуй. Вали давай, я сейчас, блядь, пойду сюда, блядь, как нахуй. Нихуя себе, блядь. Еще один. О, красавец. Третий. Третий. Поеду брякать, нахуй. Опять тебе-то завтра на работу, да? Да нет. Сука. Ну чё, за третью рыбку? Хоть
Поймал. За третий в натуре, блядь. А тут, блядь, зеро, блядь. Ну, Да хоть есть, да? есть, ну. Чё, как рыбалка сегодня? Зеро, блядь. Да нет. Вон 3 налима Это у есть. тебя, блядь. М? Это Кара- у тебя, блядь. Какая разница? Ну-ка открой. Большая разница, блядь. Вот там. Босоногие лежат на. Ну. Ну, воняют. Вода упала, ага, все. Рыба исчезла. Да не исчезло все. Ну, не совсем исчезла. Есть чуть-чуть. Главное, есть. Да? Да.